Всем привет! Я сейчас расскажу музыка и потом танцевать. Я хороший играю в компьютер. О, точно мне делать. Что мне сказала мне урок делать? Нет, не хочу делать. Что вы меня не видите делать? Вот это. Когда это сделать урок? Меня настроения нет. Еще долго есть уроков. Все. Скажи это еще раз пересказывал? Нет, быстрее скажи, домашний. Что вы тут? Он забирал книгу и пересказывал. Что не хочу читать книгу. Да, что бы он хочет читать? Не спустил компьютер играть. Я должен не делать, сказать пересказ. Я должен сказать пересказ, чтобы я должен сбежать дома, чтобы не бегать, чтобы аккуратно ездить, чтобы не знает. Аккуратно пишем. Ой. Что за шум? Быстрее! Ты чё, быстрее уроки делай! Его злой пришел, быстрее! Его злой пришел. Быстрее уроки делай, чтобы не... А то тебя уроки не делай без компьютера. Давай быстрее, урок! Не так, нет! Тебя убью сейчас, тебе нет! Тебе делать уроки. Он читал книгу, грустно стало. Что я не буду читать? А что скоро? Я буду читать и потом искать. Я скажу, что вы делаете. Я чтобы не будет так.
Все, прочитала. Можно я скажу? Я скажу. Урок делал? Да, делал. Молодец. Можно играть, можно выйти на улицу. Я могу выйти на улицу. Возьми ключ. Я играть хотела. Покататься можно. Я могу кататься. Резбеги. Пишите комментарий, что вы тоже любите покататься на самокат. Где буду домик, что такое? Мороженое хотела, у меня нет мороженое хотела. У меня денег нету. Я скажу ему, домой пора. Знаю, где я буду делать, что вы мне скажет. У меня мороженое хотелось. А деньги нету? Нету. Дай, даже денежку. Ладно, возьми на свою. Угу. А где денежка? Вот одну возьму. А все. А где? Давай пойдем самокату. Делайте мороженое. Возьми, какой любишь? Минчип. Да. И стоп. Вот ваши деньги. Спасибо. Вот тебе тоже деньги. Как вкусно пахнет. Ребзики, пишите комментарии, что вы тоже любите эту игру Роблокса.